denn wollen? Ja. Wir sind hier Multikulti. Посмотрите, вот такая малышка, ведьмочка, улетает. Wo fliegt sie hin? Wir fahren in die Lüneburger Heide zurück. Lüneburger Heide. Поняли? Кто там живет, кто Германия нас смотрит? В курсе, да? Auf jeden Fall Name geben. Ein bisschen so hübscher machen. Vielleicht an dem Besen noch eine Kräuter. Ich habe einen richtigen Besen noch, einen kleinen. О, достойно, их мог ты хапан хебезен. Я тоже хочу настоящую метлу иметь ведьминскую здесь. Но это румынцы. Это польниш? Русиш. А. Ich spreche sprechen sechs Sprachen. Russisch, Ukrainisch, Englisch, Deutsch, Polnisch, Tschechisch eigentlich halt. Guck hier, Когда haben wir Paris? Parfums kommunale aus Gras. Okay. Das ist etwas ganz Besonderes. Ja. Ich sage immer, nächste Laden ist Lafayette in Berlin. Ich bin von der Scherz. So. Ich habe kein Wechselgeld. Ich habe 10 Euro. Ich habe 40 Euro. Деньги в банк отнесла утром, когда для вас первое видео делала. Денег разменных нет. Все остальные платят только картой. Der will mich raus. Und der YouTube-Kanal heißt wie? Wie bitte? Wie heißt der YouTube-Kanal? Ich gebe gleich eine Karte. Gut. Oder Instagram? Instagram, ich muss ehrlich sagen, habe ich, aber kümmere mich nicht drum. Ah, okay. Das ist auch was, ja? Konnten Sie mir eine schwarze Karte geben? Hier? Gibst du mir... Du gibst ihr gar nichts, ist gut. Wir müssen sowieso noch Benzin abrechnen. Ich meine, das war nicht... Haben Sie Mama gesagt? Hör mal. Ach so, ich denke. Nein, deswegen, heute war hier meine Stammkundin. Ich habe aber noch nie im Leben Enkelin gesehen. Ich gucke an und sage, ihre Enkelin? Das kann doch nicht wahr sein. Enkelin ist so groß wie ihr. Wenn Sie hier scannen, dann werden Sie auf YouTube-Kanal. Okay, danke schön. Das Korva ist aber alles auf Russisch, das ist eigentlich kaum was auf Deutsch. Nur wenn die Deutschen zu mir kommen und dann wird der Deutsch geredet und dann muss ich immer übersetzen. Aber so können Sie auch zuschauen, Sie müssen anmelden klicken, so können Sie zuschauen, weil ich zeige jeden Tag Goslar, Matilda, Hexen und. Klasse. Ich weiß nicht, ob gibt es in YouTube so eine Möglichkeit, dass Sie da schalten Übersetzung, dass das wenigstens... Ja, können wir gucken. Manchmal gibt es manchmal nicht. Genau. Aber ich freue mich. Unter diesem Video können Sie doch in die Kommentare lassen, dann weiß ich Bescheid, dass Sie da sind. Ja, also hier hat was. Ja, möchten Sie auf Video drauf? Ob du auf Video mit mir? Möchten Sie? Also wieso mit den Masken sieht man doch gar nichts. Okay, dann wir sehen uns in den Kommentaren, ja? Tschüss. Klasse. Надо же спросили тоже, какой адрес у YouTube-канала. Я вам сейчас покажу, что я здесь уже сделала. Потому что люди приходят, уходят, а в перерывах между этим я обрабатываю ваши сообщения. И посмотрите, пожалуйста. Видите? У меня совершенно случайно затерялась одна свеча. Свеча с запахом анжелик. То, чего многие так боятся, этот запах анжелик. И я зажгла эту свечку здесь. Открыла, правда, двери, потому что, чтобы свежий воздух поступал, если кто-то зайдет, будет, возможно, слишком интенсивно. Меня попросили показать, как выглядит маселка для диффузоров. Маселки для диффузоров выглядят вот так, стоят 8,90. Вы добавляете в диффузорчик буквально пару капелек. Но если совсем, конечно, нежные ароматы, то некоторые, я знаю, маркиз добавляют, либо пудредрис, даже по 10 капель. У нас сейчас интересные были люди, они взяли ведьмочек, наших классных, красивых ведьмочек. Я всегда спрашиваю изначально, вы хотите ведьм на подарок, либо хотите ведьму для себя. Я показывала, какие ведьмочки у нас есть, а затем девушка говорит, нет, ведьму я хочу для себя. Я говорю, ну раз для себя, то я говорю, вас не буду, как же это сказать, бенфлюсен. Вы должны, говорю, сами выбрать себе. На подарок могу подсказать, что все любят либо в блесточках, либо вот таких вот добряшных ведьмочек. Девочки, осталась одна, она стоит 9,90. Делайте, пожалуйста, скриншот,
пишите. За 13,90 есть вот такая ведьмашка. Посмотрите. Есть такой винир торчит у нее. Прям как у меня неделю назад. Зачем опять домой летишь? Как-то зачем? Красоту наводить. Так. Зеленоглазая. Вот говорят, настоящая ведьма. У нее зеленые глаза, рыжие волосы. И у нее такая сильная энергетика. На нее, когда смотрят, люди долго в глаза смотреть не могут. Ведьме. Она такая добряшная. Глаза зеленые, а смотреть на нее даже приятно. Вот настоящая ведьма с зелеными глазами. Волосы, как правило, рыжие. Люди говорят, долго не могут смотреть в глаза. И долго не могут находиться в ее окружении. Почему ведьмы по жизни отшельники? Почему они одни? Потому что у них настолько сильная энергетика, что не каждый рядом выдержит. Очень интересно, кстати, почитать ведьмы в современном мире. Как определить ведьму? Как определить, что человек ведающий, знающий? 13. Сколько? 13,90. Такая снегурочка. Да, у меня волосы подтемнили. На предыдущих видео, кто недавно подписался, там видно, у меня волосы были такие же. И, ну ничего, мы их подстригли, мы за ними ухаживаем. Скажи, что она рассказывает? А мы все рассказываем как есть. У нас вообще канал без фильтров. У нас как есть, так и есть. Вот такие вот ведьмашечки, их тоже очень любят, берут даже в машину. Они, кстати, есть еще не за 13,90, а за 9,90. Сейчас я вам покажу. Одну минутку. Одну минуточку вот здесь. Вот так. Видите? Немножко меньше. Не немножко, а значительно меньше. Так, кого показываем еще? Ну, мисс Осень, как же без нее? С зелеными волосами. У этой волосы зеленые. Оля Вольсбург, мне кажется, у тебя есть даже две. У тебя, по-моему, эти сестрички вместе, если не ошибаюсь. У кого еще две? Ой. У кого она в двойном экземпляре? Стоят, кстати, они. А сколько они стоят? Нужно будет посмотреть в интернет-магазине, сколько стоят эти ведьмы. 27, наверное. Пишите в комментариях. Я уже забыла. Вот делаем обзоры, я уже автоматически, знаете, как вам все показываю. Красивый и лиловый, и зеленый, и лица такие. Даже девушки перед этим сказали, говорят, у них такие лица, как будто они уже что-то натворили. Так, наверное, надо будет дверь закрывать, потому что холодно. Так, вроде бы все уже показала, что хотела. Детские наборы точно. Так, куда же тебя поставить? Поставим вот сюда. Нет, это не детский набор, это я просто убрать хочу, но тем не менее у нас даже есть ёршички от Матильды за 40 евро, которые я, кстати, дома использую как вазу. То есть один как ёршик, а второй просто стоит на комоде как ваза с искусственными цветами. Так. Есть вот такие детские наборы, чемоданчики, стоят 42 евро. Так, смотрим. Топики. Мне кажется, налею, будут уже маленькие. Такие хорошенькие. Французская каруселька. Аромат ню-ню. Мы тут все пытались прочитать. Нанурс. Не немцы, а французы говорят ню-ню. Каруселька французская, которая пахнет. И вот такой хлопковый платочек. Опять-таки, с таким же узором французская карусель. Затем наши замечательные погремушечки. Здесь с платочками. Какие они приятные. И хочется обнимать и обнимать. Мне кажется, даже взрослый человек, когда берет такие вещи в руки, он их выпустить из рук не хочет. Кстати, стоят они 14,50. Есть различные. Есть с погремушечкой и без. Платочек. Это, знаете, детки, они любят вот это вот все в рот тянуть. И вот это вот им как раз, когда зубки режутся, такой слюнявчик. Теперь повесить обратно.
мне вообще в детские отделы заходить нельзя. Я, если зайду в магазин детских игрушек, магазин детской одежды, у меня такое впечатление, как будто я себя там не могу контролировать. Поэтому сейчас кто-то начал обзор детского товара, это опасно, можно зависнуть на целый час. Французы это придумали, как действительно парфюм для волос бэйби. Я не могу этого вообще даже, я даже немцам это так не перевожу. Я им говорю для комнаты, но вообще-то это как бы для тела водичка. И вот такая погремушечка. В красивой коробочке, это французская карусель называется коллекция. Осталось 3 штуки, делайте фотографии. Было 39 евро, сделаем 29. Их 3 осталось. Потому что эти наборы, они уже заканчиваются, их много не будет. Так, посудку я показывала. Не забывайте, что у меня есть еще для машины наборы, в которых таблеточка, упакованная держатель, маселка. И те наборы, в которых маселка нет, которые на кассе лежат, те мы снизили на 10 евро. Там держатель и таблеточка. Опять они там хлопают в ладоши, потому что я много ведьм поставила на улице. Все, что вот здесь стояло на проходе, я все это отправила на улицу. Теперь туристы будут веселиться целый день. Сегодня у нас длинный рабочий день, потому что сегодня в 18:00 прямой эфир по Берлину. Отмечайте уже, участвую, чтобы вам потом пришло напоминание. До скорого. У меня опять туристы. Сейчас вам покажу, что они нашли. Ich filme hier parallel. Das sind nicht auf dem Video drauf. Ich habe auch YouTube-Kanal. Ach so, okay. Sind wir drauf jetzt nicht? Nee. Sind wir drauf? Nein. Nee. Nein, sie nicht. Wir haben doch in Deutschland Datenschutz leider Gottes. Ja, das ist auch schlimm. Und deswegen, man muss immer die Kamera verstecken. Ja. So, ich muss für Sie auch eine Tüte geben. Das wäre nett. So groß habe ich aber nicht. So groß habe ich aber nicht. Nein, какой же кулек это положить? У меня таких сумок даже нет. Визуалит das. Ich kann höchstens mit der Tesa und Papa das drum wickeln. Ja, genau. Wo wohnen Sie? Bei Naumburg. Naumburg. Wo ist das? Weißenfeld. Freiburg. Halle, Leipzig. Ach so. So von Leipzig vielleicht 30 Kilometer südlich. 30 Kilometer от Leipzig. Circa, ich sage jetzt mal so. Von Erfurt, wo sie den gekauft haben, ca. 100 Kilometer entfernt. 100 Kilometer. Ja. Eine schöne Stadt, Jörg. Ja, sehr schön. Sehr Altstadt. Schön. Я даже не помню, вам показала этот держатель для свечей или нет? Что мы заговорились, я его сразу закрыла. Ich weiß jetzt nicht mehr, ob habe ich das gezeigt, was sie gekauft haben in Bagani. Ich glaube, ich habe das sofort verpackt. Wenn Sie hier die Straße runtergehen, linke Seite, so eine Matratzengeschäft. Mhm. Ich habe so eine richtig große Tüte. Okay. Ich muss das so anschauen, die sind immer so nett und lieb, wenn bei mir Kunden kaufen, Uhr oder Spiegel. Ich schicke die dorthin, sage, verraten Sie mich aber nicht. Und es klappt. Dann kriegen Sie so richtig so eine Monstertüte, weil die verkaufen da Kissen und so weiter. Es wäre auch super, wenn Sie passend hätten. Сегодня утром отнесла деньги в банк. У меня денег в кассе нет, все платят только картами. Поэтому со всех собираю, чтобы четко ходила. Vielen Dank. Ich spreche Russisch, Ukrainisch, Englisch, Deutsch. Verstehe Polnisch und spreche ein bisschen Tschechisch. Und wo kommen Sie her? Ukraine. Ukraine. Schlimmer Krieg. Ja. Ich sage, das ist ein schlimmer Krieg. Vier Tage lang. Vier Tage lang. Echt blöd, oder? Ja. Absolut. Alles Gute. Schönes Wochenende. Так. Сейчас, когда все ушли, дальше подготавливаю
для прямого эфира все, чтобы не задерживаться сегодня, чтобы успеть все, что по плану, успеть и камни, и Матильду, и текстиль, и то, что в распродаже. Вы, пожалуйста, готовьте свои вопросы, пишите себе тоже списки вопросов, потому что, как-то мне сказала девчонка одна, ты знаешь, когда начинается потом прямой эфир, забываешь, что хотела спросить в потоке. Рада, очень рада. До скорого. Обрабатываю ваши сообщения, смотрю на ваши запросы. Ольга, Израиль, это сейчас для вас. Смотрите, есть цветок хлопка, катон. Нежный, более очищает воздух, я бы сказала. Очень нежный аромат. Роза элеганта, свежая, зеленая, тоже, кстати, очень любят. Кстати, когда вы распыляете это в комнате, старайтесь одним нажатием и потом подождать. Потому что 2-3 раза иногда это слишком много. Маркизка. Одна пудровая. Так, розу я сказала. Астрея. Астрея, Астрея. Опять катон, хлопок. И Анжелик. Анжелик содержит пачули. Это дает этому аромату терпкость. Посмотрите, как мало наборов осталось. Катон, маркиз, пудредерис и что-то еще. Астрея. Вот это острее. Валентина Греве, вашу розу отправляю к вам. Вчера совершенно забыла. Какое небо сегодня ясное здесь. Хотела вам с улицы показать, как я здесь все украсила. Кстати, ветки сакуры, которые я снизила с 25 евро на 12, посмотрите, есть еще две яблочного цвета и белые. Есть еще белые. Посуда очень красивая, очень любят чайники, чашки. О, перышко одно нашла. Класс. Вот моя армия ведьм. Все так смеются с этой вывески «Биттеклатчен». Похлопайте в ладоши, наши ведьмы обрадуются. Это у меня, кстати, такой красивый держатель для рекламы. Делают наши ведьмочки. Пока солнышко светит с другой стороны, можно окошко хорошо показать. Видите, да? Тоже целая армия ведьм. Те, которые стоят на средней полке, это ведьмы, которые с подсветкой. У них светятся глаза, играет музыка, они то хохочут, то издают такие звуки странные, лесные ведьмы. Auch bei mir. Das, was ich jetzt da gemacht habe, die Kundin wohnt in Afrika, wird aber zu ihrer Mutter versendet in Europa. Я сейчас вам показываю, что у нас такое люди хотят. Это роза эликсир, пудровый аромат. So. Ich bedufte das jetzt mit anderen Duft. Ganz anderen. Auseinanderhalten, so sagen sie mir nachher, das duftet und das gar nicht. Mhm. Das ist stark mit Patchouli. Aber nur, damit sie das dann zu Hause vergleichen können. Weil sogar Verpackungspapier kann man parfümieren. Merken Sie, wie stark? Sogar durch die Maske. Nee, ich merke noch nicht, in der Maske war es eigentlich, ne? Also ich rieche. Echt? Ich rieche noch nicht. Handynummer anzuschauen, das stimmt nicht. Ich habe jetzt andere Handynummer. Ich schmeiße das einmal rein. Das ist eine richtige Nummer. Und schwarze Karten, da können Sie sich sogar für YouTube-Kanal anmelden. Mhm. Ich finde das immer so lustig, obwohl YouTube-Kanal nur auf Russisch läuft. Und trotzdem deutsche Zuschauer habe ich auch. Ja. Weil... Weil ich zeige da jeden Tag, was wir so alles Neues haben und dann gucken die und schicken mir an WhatsApp-Screenshots. 17,90. Dann Gavrin Borowski. Huh?
говорим по-русски, по-украински, по-чешски, по-польски, Deutsch, Englisch. Bald werden wir Französisch lernen. Когда-нибудь выучим еще и французский.